Приветствую вас, друзья. Ну вот сейчас в кадре сразу у меня две деки. Хотел о них поговорить, свои 5 копеек, так сказать, ставить. Кто-то просто скажет, что баян уже, вот эта 806 была у тебя. Вот. ТВД-5R тоже уже в разборе в полном была на ютубе у Антона на канале Hi-Fi Stereo Sound. Да, все верно, но своим мнением хотел тоже поделиться с вами. Вот. Давайте немножко поговорим о их сходстве и различиях этих двух версиях. Версий-то этой модели было более чем две. Вот. В данном случае у нас японка ТВД-5R 100 вольтовка и 806 на 220 вольт на Европу. Также был вот такой вот элит и мультивольтажка. Да, они уже с оранжевыми дисплеями шли. В общем, это шла на Штаты, на Канаду, и мультивольтажка шла, что там, Китай, вся Европа, UK, то есть Великобритания. Вот такой вот интересный аппарат был, вот, с оранжевым дисплеем он еще шел. Вот. Что касается, значит, давайте телевизор выключим, он засветку дает. Вот. Что касается, значит, вот этого конкретного ТВД-5R и его отличия от остальных европейских, американских. Дело в том, что здесь, понятно, очевидные вещи, так-то они одинаковые внешне. Очевидные это вещи, это понятно, что разница в вольтаже, но есть тут еще такой момент, как выход, значит, оптики. Вообще, что касается оптического соединения, давайте пару слов скажу, раз вот тему затрагиваю. Дело в том, что, не дешевый это тип соединения, это Toslink. Сразу скажу, что хотя бы что-нибудь уровня оптокуплера МК2 вам нужно кабель иметь для соединения. Дело в том, что там все-таки потери, и световой поток он переотражается, и то есть фаза, то есть життер, вот эта сдвижка идет. То есть детали теряются немножко при соединении именно. То есть лучше, если денег жалко, то лучше купить обычный коаксиал электрический. Намного дешевле выйдет. Там вот буквально я с Краснодара выписывал, человек там занимается кабелями, так вот, сколько он мне вышел там с доставкой 900 рублей, конечно, да, он звучит, то есть звук передает на уровне там, в принципе, уже дорогой оптики. С другой стороны, хорошая оптика, она, еще круче звучит. В моем случае у меня тут водка, AudioQuest с компа идет, значит, на вот этот TVD-5R. И, значит, оптокуплера у меня нет, я его продал в свое время. Да, по поводу еще кабелей, если будете, значит, вот кто сейчас оптику себе ищет, смотрите, парни, вот этот оптокуплер, у него две версии. Одна версия, она, значит, с черным штекером, но то самый гнездовой штекер, который обрамляет этот световод, пластмассовая часть, она осыпается. И ищите версию уже обновленную, которая с металлизацией, такой как хромированный у него там внешний вид этого штекера. Вот имейте в виду две версии оптокуплера Vandenhoel МК2. Они все МК2, но просто один старше, другой новее. Вот. Второй совет, значит, и у меня такой же кабель есть, это SupraZAC, знаменитый кабель, то есть с нулевыми потерями они заявляют. Вы будете смеяться, у него тоже две версии. Старая и новая, да. Вот. Дело было как? У них был SupraZAC и SupraXZAC, с буквой X. Так вот, XZAC они, значит, сняли в свое время, примерно в 2012-2013 году это дело происходило, в 2013, да. И, значит, остался просто SupraZAC, но он уже обновленный, волновод у него... Они прокачали, короче говоря, он сейчас передает, то есть Янинг заявляет, гарантирует, точнее говоря, прохождение сигнала 32 бита, 384 кГц. Вот такая оптика у шведов. Делается в Швеции, никакого Китая, SupraZAC. Так что имейте в виду, да, как отличить SupraZAC старый новый? По разъемам, металлизированные, значит, разъемы. И вот эти набалдашники, они разного цвета. У старого они черного цвета были. А сейчас он такой светло-серо-голубоватый цвет имеет, эти контакты. Вот. И, значит, у меня, значит, он между деками. Почему между деками? Значит, дело в том, что вот ТВД-5R, многие думают, что у него оптический выход, и можно по цифре соединять, с АПом, кассету слушать, то есть по оптике. А ничего не получится. Ребят, ничего не получится. Там дело в том, что оптический выход, он только для транзита сигнала. Вот и все.
То есть вам нужно, у меня как сейчас сделано, значит, сюда заходит сигнал и транзитом спускается вот на 806 DR. Вот и все. То есть у вас не получится ну, как бы цифру снимать напрямую с пленки, с ленты. Ну, а что касается остального, тут, естественно, поддержка пульта у ТВД-5R нативная, то есть инфракрасный пульт. А 806 у него пульта своего не было. Но можно подключить проводом 2,5 дюйма, проводком соединить. И если усилитель, конечно, поддерживает ваш пионеровский, я имею в виду усилитель в составе комплекса есть. Если он поддерживает этот протокол, то будете управлять. Если нет, то придется с панели с передней все делать. Ну, вот. Что еще? Да, ну, как бы характеристики одинаковые. Вообще, эти все магнитофоны, они на одной платформе. То есть, это механизмы такие же, как у 803-го РС. Вот, и все то же самое, все одинаково. Да, но сейчас давайте что-нибудь запишем. И что касается еще пару слов по функциям, хотел сказать, вот здесь самый мощный калибратор стоит из всех дек, что вот они выпускали, Пионер имеется в виду фирма. И самое последнее поколение, то есть это Super Auto BLE Digital XD. Что обозначает, значит, слово XD, это расширенная область, то есть более высокий динамический диапазон высокочастотной области. И более широкая полоса у вас записывается частот. Не помню характеристики, по-моему, до 19 кГц он спокойно пишет. Ну, в общем, вы эту функцию XD там можете включать и выключать на самом-то деле. Ну, давайте запись Так, секунду, где у меня лента? Не в том формате. Ну, то есть, вот горит у нас, да, допустим, это... Ну, вот, XD. И ставим запись. Так, вот запись поставилась, значит, ставим запись, и можно включать и выключать эту функцию XD. Вот, пожалуйста, вот видите. То есть, можно просто BLE пользоваться, можно расширенным BLE XD пользоваться. Ну, как и на всех остальных кассетных деках от Пионера, вот, где это предусмотрено XD. Просто неочевидная вещь, многие об этом не знают. Да, есть демо-режим, короче говоря, вот так вот это делается. Вот демо можно посмотреть, то есть оценить качество дисплея. Сейчас, секунду. Любая кнопка, да, и гасит демо-режим. Ну, дисплей, в общем, оба-то аппарата на самом деле в идеальном техническом состоянии. Но вот этот немножко 806-й, он временем покоцан, так он с места на место его переносили, потом вообще о нем забыли, в одной музыкальной организации он находился. Вот. А этот-то японец, так он вообще, не знаю, ну, музейный, не музейный, но близко к тому, то есть вообще минтовый. Вот. А дисплеи у обоих как новые, то есть обычно по дисплею их состояние оценивается. Дело в том, что садятся эти вакуумные трубки. Вот так вот. И останавливаем. Вот. Ну вот, можете оценить, да? Класс. Писать будем, значит, по цифре, как я уже сказал, по оптическому, значит, входу, по оптике сигнал пойдет на, значит, на японку, и дальше с супрозаком соединяется с 806, то есть параллельная запись будет происходить на оба аппарата, ну, допустим, на правые карманы запишем одновременно. Что касается носителя, пару слов вот скажу вдогонку. Да, это у нас лента вот такая Axia PS2X. Ну это да, это хорошая лента, абсолютно новая, две кассеты. И вот у меня была возможность прикупить, воспользовался. Вот они, с 2 пака они вот. И вот второй футлярок, пожалуйста, чистый. Вот. Да. Это верхняя лента, это Veridox, то есть аналог Эвелина от ТДК, но своя рецептура, Veridox называлась. 87-го года кассеты, ну они вот в идеальном состоянии, вот у людей хранятся до сих пор в упаковках. И вот по мере надобности бывает, что вот продают ребята. То есть вот эти две кассеты в 1100 рублей мне вышли, новые абсолютно. Вот так вот. Это к слову о том, что можно купить сейчас кассеты, нельзя. Да, конечно, можно. Их полно. А вопрос, цены адекватные или нет, но это уже вопрос второй. То есть, это по обстоятельствам решайте, брать, не брать. Но за 1100, конечно, я взял.
Резюмируя, просто говоря, эта дека, она вообще, ну, must have, если кто вот сейчас ищет двухкассетник себе в стойку, просто must have. И, конечно, каждый себя уважающий, ну, энтузиаст, то есть аналоговой записи пленочной, он, ну, на мой взгляд, не должен мимо проходить этого аппарата. Обязательно его ценить. Качество звука, качество записи, все прекрасно. Тут на самом высшем уровне у него все. Вот. Digital, это обработка, вы можете всегда отключить, то есть это шумопонижение, цифровая обработка, там стоит микросхема, кстати говоря, не самая фиговая сейчас, какая там 7712, по-моему, а Asahi Kasei, через которую обработка вся ведется. Ну, сейчас блок схемы, где у меня? Секунду. Угу. Пока телевизор-то запустится, еще тут тоже покурить так. А, ну вот она, 7712 вики. Этот же чип, он стоял, кстати говоря, в довольно таких дорогих мини-дисковых деках от Пионера. Там 707, по-моему, серия Elite была тоже на Америку, 17D, что ли, она называлась. Или DJ как-то, или GD. Могу ошибаться. Так что бояться, значит, цифровой обработки не стоит. И более того, она даже с ней, она... Мало того, что шумов там нету, это понятно, шумов там вообще нету с этой деки при включенной цифровой, значит, обработке на лету. Но еще и звук как-то он меняется, я даже не знаю, с чем сравнить. Он не как компакт-диск играет, он играет как кассета, но чисто-чисто, ровно-ровно. Просто звук обалденный у этого двухкассетного магнитофона. Так что must have. Ну, сейчас они, кстати говоря, дорожают, тоже вот за ними не угнаться за этими ценниками. Но можно еще там до 15, до 16 тысяч там уломать продавца, договориться. Но вот я сейчас черную вот эту продаю с учетом вот внешнего состояния. Ну, коцки есть. Ну, так-то она вся горит, она вся чистенькая, все клево. Но вот коцки есть, да. Вот, ну, 12 рублей. Забирайте, кому надо, пожалуйста. 12 тысяч рублей. Вот. Кстати говоря, и кабель оптический тоже продаю, потому что, ну, как бы вот у меня 2 кабеля оптических. Состояние нового, там, полцены от нового я отдам, пожалуйста, если кому надо, обращайтесь. Ребят, ну сейчас что? Давайте что-нибудь запишем, на этом раскланяюсь, пожалуй, свои 5 копеек внес. Всем удачи, замечательная дека, не проходите мимо, то есть, если будет шанс приобрести недорого, ну, допустим, вот как у меня эту черную, забирайте смело, имейте в виду. Все, всем пока, удачи, здоровья, берегите себя, любите свою технику.